Кичи, давай я собі немножко. Так хулиганить. Улыбайтесь. Ты не прячься, говорю, улыбайся. Не прячься. Так давайте идите. Так, все, иди. Это я для... Беляев сказал на обратном пути. Да? Нет, он сказал весной. А, весной? Весной. Я говорю, где до весны-то? Да, Ольга. Да. Что-то сейчас еще хуже. Обратно Чем будет прошлый легко. Обратно будет легко. Сейчас. Он мне 2 баллона унес воды. Сказал на палку и 2 баллона он унес. Я думала, он купил и позвонил с водой уже. Это уж слишком. Это уж слишком было бы. А мог бы и так сделать? Не, я там... Сейчас отдохнешь, немножко осталось. Так вкусно. Дорогу вам расчистили. По одной посуде. Виноградная. Да, мы победили. Ой, какой кошмар. Ой, все, я упаду. Я упаду сейчас. Богдана. 8, еще 9, 10, Далеко от разлуки до встречи редко сходятся наши пути. Над тобой тишина в ясный вечер, надо мной суетятся дожди. Игорь, вышел на вода, все дрова переколол, да? Не все, но сколько-то еще раскололи. Вы как Челентано. Он виноград. Дрова. у меня вчера Сергей, и больше ничего. Татьяна,
Ты же третий. Цвела весна, звенел апрель. Тянет день, шли снега, и было их немало. Голова закружилась, когда я сама с собой События нема. Судьба нас не свела. Пишу я на снегу. Вечные слова, что мы писали, Татьяне равняется любовь. Татьянин день